жил в одной стране медвежонок под именем Винни-Пух. Он был поэт и в свободное время сочинял стихи и даже песенки, приблизительно такие. Пам-парам-пурум, запилки, пум-пурум-тарам, вопилки, пум-пу-пум-пум. Если я чешу в затылке, не беда, в голове моей опилки, да-да-да. Но хотя-то мы и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумилки, пыхтелки и сопилки, сочиняю я неплохо иногда.